Здравствуйте, ребята! Вот и снова мы с вами встретились на очередном уроке. Ах, как сегодня тепло и солнечно! Это наступил месяц апрель, и сегодня мы будем с ним знакомиться. Но вначале повторим то, что узнали на предыдущем уроке про месяц март. Это первый месяц весны. Солнышко растопило последний снег, его теплые лучи. Начали согревать землю, пробуждая после зимней спячки всю природу. В марте на ветвях набухают почки, начинает расти молодая трава и распускаются первые цветы. Постепенно ночи становятся все короче, одни длиннее. 21 марта день и ночь становятся одинаковой длины. Этот день называется днем весеннего равноденствия. С наступлением весны просыпаются те животные, которые впадали на зиму в спячку. Из теплых краев возвращаются перелетные птицы. Если в марте вороны купаются в лужах, значит весна будет теплой. Это одна из народных примет сейчас мы с вами посмотрим мультфильм про этот весенний месяц. В марте снег холодный тает, и подснежник расцветает. Пробуждает эта сна лес, красавица, весна. Просыпаются мышата, барсуки и медвежата, набухают соком почки, чтобы выпустить листочки. На деревьях там и тут птицы yeah. радостно поют. Скоро станут гнезда, mm -hmm. чтобы в них кормить наступает праздник мамы этот праздник самый главный в этот день по всей планете мам своих целует дети а теперь пришла пора познакомиться со вторым месяцем весны с апрелем в этом месяце можно одеваться полегше потому что солнышко с каждым днем пригревает все сильнее и сильнее Дни становятся все длиннее, а ночи короче Теперь можно дольше гулять на улице, кататься на велосипеде, играть в мяч или другие веселые игры Слышите, как повсюду радостно щебечут птицы? Ярко зеленеет молодая сочная трава, а разнообразные цветы радуют глаз Разноцветной веселой окраской и приятным ароматом в апреле оживают муравейники и появляются первые насекомые. То тут, то там начинают порхать бабочки. У апреля есть свои особые приметы. Если, например, в апреле утро туманное, значит днем будет ясная погода. А если на небе синие облака, то это к теплу и дождю. Давайте послушаем стишок про апрель. Да чего же интересно! Что за день такой чудесный? Солнце радостно сияет, Ребятишек согревает, Им ни капельки не лень Во дворе играть весь день. Шумно, весело кругом, Чуть не пляшет весь наш дом, Зазвенела птичья трель. Ой, это к нам пришел апрель! Он на улице зовет, всем веснушки раздает. Пришла желанная пора, спешит по лужам двора за солнечным апрелем к веселым каруселям. Вот такой чудесный месяц апрель, правда, ребята? А мультфильм вам понравился? Ну, конечно же, понравился. Я очень рада. Ну, а теперь, мои маленькие друзья, Пора заканчивать урок. До свидания, детишки.